Перед вами действительно одна из самых дорогих баз в 65% сегменте. Это уже больше премиум, чем обычная база для кастома. Здесь нет ни инструкции, но есть полно комплектующих, например, два плейта, поликарбонатный и текстолитовый из текстолита FR4. Можете добиться любого звучания, которое вам захочется. Да, клавиатура собирается для подписчика, и он решил использовать текстолитовый плейт вместо поликарбонатного. К слову, я собираю ему уже второй кастом. Первый был на базе GMK67 с кремовыми свитчами, и ему он очень понравился. Надеюсь, этот кастом его тоже не разочарует. Давайте посмотрим на комплектацию. Я сильно удивился, когда увидел, что gaskет или прокладки были отдельно в двух комплектах для двух плейтов. Также положили отверточку Phillips и комплект крепежа вместе с ножками, и все это с запасом. Далее идет кноп. Самое интересное, что туда положили даже шестигранник для установочного винта. И отдельно лежит плата с разъемом Type-C, который присоединяется к плате. Давайте разберем корпус и посмотрим, какая шумка у нас там, какая плата и в целом какое качество изготовления. Верх был просто идеальный. Далее идет шумоизоляция между платой и плейтом. Сама плата мне тоже очень понравилась. Исполнение хорошее. Конечно, hot swap сокеты стоят от Keil. Да, их ставят не только в дешевые GMK67, но и в дорогие платы тоже. Далее идет шумоизоляция на плату между свитчами и платой. Да-да, она лежит почему-то под платой. Далее идет шумоизоляция под плату с вырезами под hot swap сокета. И далее идет два слоя шумоизоляции. Тонкая и толстая. Можно использовать обе сразу, а можно посмотреть, как будет звучать по отдельности и выбрать наиболее понравившийся вариант шумоизоляции. Далее у нас лежит основание и завалялся один винтик. Конечно, мы положим его к остальным. Сама основа увесистая и в принципе выполнена из анодированного алюминия с фрезеровкой. И все это выглядит очень красиво, что разочаровало в комплектации. То, что нет прокладок для Force Break мода. Банально в том же Monsgeek M5 у меня лежал комплект прокладок для Force Break мода, хотя база стоит в 2 раза дешевле. Но не будем затягивать, я уложу сейчас все аккуратно назад и перейду к работе с платой, плейтом и стабилизаторами. Да, я буду использовать Gateron Inc V2, это одни из самых лучших стабилизаторов за свою цену. Они уступают в качестве только StayBiz, и они будут лучше тех же OLAB. И не удивляйтесь, я буду делать Holy Mod, так как Holy Mod требует любые стабилизаторы. PCB либо Plate Mount. Кого-то устроит небольшой дребезг. Меня, конечно, это не устроит. Я думаю, моего подписчика тоже. И если кто-то в этом сомневается, можете просто найти видео на YouTube. Их огромное множество, где ребята тестируют стабилизаторы в различных ценовых категориях. Даже самые дорогие. И даже самые дорогие гремят. Исключением являются StayBiz. Я видел много обзоров, где они работают без Holy мода просто идеально. Но StayBiz достать очень тяжело, а инки с Holy модом будут звучать ровно так же. И, кстати, обратите внимание, как правильно разобрать и собрать стабилизатор Inc V2. Нужно сначала поднять стем, а потом под углом надавить на скобу. Не нужно тянуть скобу наверх, иначе вы сломаете крепление. В целом стабилизаторы хорошие, с хорошей подгонкой между стемом и хаузингом, где присутствует совсем небольшой люфт в отличие от дешевых стабилизаторов. Скоба тоже довольно ровная и не требует правки. Смазывать я их буду следующим образом. Хаузинг и стем Crystal Loop MSG111. А вот для скобы вместо Permatex я буду использовать Crytex XHT BDZ, потому что это дорогие стабилизаторы, у них хорошая подгонка, небольшой люфт, и эта смазка не будет потрачена впустую, она здесь будет работать очень долго. Сейчас я разберу все стабилизаторы и покажу, как смазывать скобы Crytex XHT BDZ. Но для начала сделаем Holy Mod. Для этого нам понадобится лейкопластырь и ножницы, так как стем прозрачный, будет очень удобно показать, как делать Holy Mod. Сначала нарезаем лейкопластырь полосками, чтобы они прошли внутрь стема. Затем снимаем защитную пленку и вставляем эту полоску в стем. Желательно делать это пинцетом, так как пальцами у вас просто не получится. Далее приклеиваем один кусочек лейкопластыря внутри стема, главное, чтобы он не выходил за стем. И проходимся пинцетом по нему, чтобы он приклеился внутри. Для этого, конечно, нужно убрать смазку и обезжирить, если у вас стабилизаторы были смазаны. А с обратной стороны мы фиксируем лейкопластырь внутри стема, чтобы он никуда у нас оттуда не делся. Поясню, зачем это нужно. Когда у вас гремит скоба, она гремит внутри стема, а данный лейкопластырь выступает в роли демпфера. И когда скоба будет соприкасаться с лейкопластырем, не будет никакого дребезга. Вот и все. Так выглядит Holy Mod.
Делается очень просто, но для этого нужно немного потренироваться, и проделываем то же самое с каждым стемом. Теперь переходим к смазке стабилизаторов. Как смазывать стем и хаузинг я показываю в каждом видео, и это видео не будет исключением. Берем немного смазки на кисточку и начинаем с хаузинга. Смазываем аккуратно равномерным слоем, не стоит забывать, что смазка довольно густая. MSG 111 гуще, чем Crytex 205G0. Для новичков я, конечно, советую Crytex 205G0, так как его легче наносить и с ним легче работать, чтобы наработать какой-то опыт нанесения смазки. Но MSG 111 ходит почти в 2 раза дольше, чем Crytex 205G0, и я использую именно эту смазку. Далее очередь стема. Смазываем таким же образом, небольшим равномерным слоем, немного смазки на кисточку и контролируем толщину слоя, чтобы не было оверлюба, иначе все будет неистово хлюпать. Но стоит заметить, что конструкция стабилизатора открытая и хлюпать будет недолго, но лучше все сделать нормально с самого начала, чтобы потом не думалось. После того, как мы смазали стем, собираем стем и хаузинг вместе. И таким же образом смазываем все оставшиеся стемы и хаузинги, чтобы потом просто смазать скобы и собрать стабилизаторы. Все готово. Теперь мы приступаем к смазке скоб Crytex XHT BDZ. Это очень густая смазка, поэтому наносить ее нужно очень осторожно. Да и наносится она очень трудно. Она липнет буквально ко всему. Если нанести слишком маленький слой, то он вам не поможет, а слишком большой слой заставит ваши стабилизаторы залипать. Нам нужно нанести такой слой, чтобы мы не видели цвета скобы. Если у нас скоба золотая, то золотой цвет будет немного пробиваться, но нам нужно, чтобы она вся была смазана. Слой получается не очень толстый, но из-за того, что смазка очень густая, кажется, что вы нанесли слишком много, и это не так. Если вы хотите где-то подкорректировать слой, то это дастся очень трудно, так как смазка будет уходить прямо комками. И не стоит окунать скобу в эту смазку, так как если там будет очень большой слой, то свитчи с пружиной менее 60 грамм просто не смогут поднять ваш стабилизатор в исходное положение. Но, к слову говоря, для очень тяжелых свитчей можно даже смазывать стемы и хаузинги данной смазкой, так как если у вас пружина в свитче на 80-90 грамм, то стабилизатор будет отстреливать, а с этой смазкой он будет плавно подниматься. И вот я наконец-то смазал эту скобу. Я говорил, это занятие не быстрое. После чего я вставляю ее в стем. Так же, как и разбирал, поднимая стем наверх, а после этого давлю на скобу, и никак иначе, чтобы не сломать крепление хаузинга. И как вы заметили, та часть скобы, которая входит в крепление хаузинга, тоже смазана. Это обязательно делать для того, чтобы исключить свист в дальнейшем, ведь именно в этом месте скоба постоянно трется о пластик. Итак, стабилизатор проверен, работает отлично, и теперь приступаем к смазке остальных скоб и сборке стабилизаторов. После этого мы переходим к сборке платы. И для начала установить лучше стойки, так как я этого не сделал и сразу начал с установки шумоизоляции, которую потом, естественно, пришлось демонтировать, но тем не менее. Процесс установки стабилизаторов довольно прост. Просто устанавливаем в отверстие и прикручиваем с другой стороны винтами. Все, стабилизаторы установлены. После этого устанавливаем свитч, кейкап и проверяем, гремят ли стабилизаторы, так как впоследствии вам нужно будет демонтировать все свитчи, чтобы доработать стабилизатор. Поэтому лучше это сделать заранее. И вот здесь я вспомнил про стойки. Они лежат в комплекте, и их нужно было устанавливать сначала на плату. Поэтому я пытался установить две стойки под прокладку, но потом понял, что лучше снять все стабилизаторы, демонтировать шумоизоляцию и после этого установить все стойки, а дальше смонтировать все назад. Хоть оцентрованно шумоизоляция у меня была очень хорошо, но в некоторых местах она была зажата стабилизаторами. Поэтому демонтируем стабилизаторы, устанавливаем стойки и собираем плату с плейтом. Итак, я установил два слоя шумоизоляции, стабилизатора, и после этого мне нужно сначала наклеить прокладки на плейт. У нас же все-таки строение базы Gasket Mount, и вот эти самые прокладки идут в комплекте, они не наклеены для двух плейтов поликарбонатного и текстолитного из текстолита FR4. Как вы помните, в начале ролика я говорил, что подписчик выбрал текстолитовый плейт, и я начал клеить прокладки именно на него. Наверх идет тоненькая прокладка, а вниз толстая прокладка.
Почему именно текстолитовый плейт? Да потому что там звучание будет ярче. И учитывая, какие свитчи мы выбрали, это будет ближе к THOG звучанию. Поликарбонатный плейт будет более басовитый, и его просто решили не использовать. Что касается флекса. У текстолитового плейта вы видите флекс-каты, но флексить все равно он не будет так, как это будет делать поликарбонатный. Да и на плате у нас нет флекс-катов, поэтому текстолитовый плейт, можно сказать, не будет флексить от слова совсем. И вот последний штрих. Устанавливаем плейт на плату с шумоизоляцией и прикручиваем его винтами. Отвертка, которая лежит в комплекте, подходит абсолютно ко всем винтам, и это очень удобно. И после этого переходим к работе с корпусом базы. Сначала я буду монтировать плату со входом USB Type-C, но для этого нужно демонтировать заглушки, которые закрывают отверстие с резьбой. Я сначала не понял, что это заглушки, но это оказались маленькие заглушки, которые есть в каждом отверстии с резьбой. После того, как заглушки демонтированы, мы можем переходить к монтажу разъема USB Type-C, который расположен на плате, которая в свою очередь лежит в комплекте и идет вместе со шлейфом и подключается к нашей основной плате. И вот что меня удивило в процессе монтажа. Я не понимаю, почему в таком дорогом корпусе не могли сделать нормальную площадку для монтажа платы. Если ее прикрутить, то разъем уходит наверх. И если мы закроем верхнюю часть корпуса, то плата пойдет на изгиб. Да, она просто погнется. Поэтому ее нужно прикручивать не до конца. А насколько не до конца? Как определить тот момент, когда плата будет сидеть нормально при закрытом корпусе, не будет пережата и не будет болтаться? И правильный ответ — неоднократно устанавливать крышку корпуса и смотреть, чтобы плата не болталась и не была пережата, что я, собственно, и делал. И в итоге на монтаж данной платы у меня ушло порядка 1 часа, просто чтобы сделать все нормально и качественно, чтобы потом не было сюрпризов, когда, например, разъем USB Type-C просто перестанет работать, а внутри корпуса обнаружится либо треснутая, либо сломанная плата. Итак, спустя некоторое время все стало готово, и я начинаю устанавливать шумоизоляцию. Опять же, это эксперименты. Я сначала установлю 2 слоя шумоизоляции. С ними база будет тяжело закрываться и звук будет слишком плотный, а нам нужно получить что-то между THOG и между кремовым звучанием. После этого я оставлю тонкий слой шумоизоляции, и мне этот звук тоже не понравится. А уже после этого я оставлю один толстый слой шумоизоляции, и с ним звук будет ровно таким, каким и задумывался. Но перед этим я сделаю подобие тейп-мода, только не на плате, а на шумоизоляции, которая будет установлена на плату. Цель этой шумоизоляции — закрыть отверстие для hot-swap-сокетов. И эффект будет примерно такой же, как от тейп-мода, только закрывать я буду не изолентой, а вспененным полиэтиленом. После того, как данный мод выполнен, можно приступать к дальнейшей сборке. Подключаем разъем, устанавливаем плейт с платой в корпус и закрываем его. При сборке корпуса крепеж вы точно не перепутаете, так как все винты одинакового размера, в отличие от того же Monzgeek, где верхние винты длинные, а нижние короткие. Закручивать рекомендую сначала угловые винты крест-накрест, чтобы равномерно притянуть базу, а после этого уже вкручивать средние винты. И в принципе все уже готово, осталось установить только кноп. Берем кноп, установочный винт шестигранник, вкручиваем его и устанавливаем. Вкручивайте как вам удобно, без разницы, он крутится на все 360 градусов. И вот мы переходим к смазке свитчей. Были выбраны свитчи UQ или правильно UQ Studio. UQ Studio. В общем, это заявочка на THOG. Конечно, это не Gazio Bobo U4, но здесь и пружина не 68 грамм. Свитчи довольно хорошие, они сделаны качественно, имеют цветовод, что немаловажно. То есть подсветка будет всегда яркая и равномерная. Но есть один минус. Перед смазкой свитчей обязательно нужно его демонтировать, так как со световодом вы их просто не откроете. А открываются они, к слову, очень хорошо. Что у нас по материалам? Хаузинги выполнены из POM, по-другому полиацеталя, а стем выполнен из UPE. Это полиэтилен высокой молекулярной массы, и, как заявляют, это очень износостойкий материал. Свитчи у нас линейные, пружина с силой нажатия 50 грамм, и эти свитчи я все еще могу назвать легкими. С завода присутствует очень тонкий слой смазки, настолько тонкий, что его в принципе местами не видно, есть маленькая капелька на стеме и все. Но сам производитель указывает, что смазка здесь легкая, как бы намекая, что нам придется их в любом случае смазать. Поэтому сейчас разбираем оставшиеся свитчи и начинаем смазывать. А смазывать мы начинаем пружины.
Берем zip-пакетик, складываем туда все пружины, наливаем пару капель масла Krytex 105G0 и просто перемешиваем. Это самый простой способ смазки пружин. Называется backgluing. В принципе, все понятно. Сколько их перемешивать, пока все не смажутся. Это порядка 1-2 минут. После этого приступаем к смазке свитчей. Берем немного смазки на кисточку и осторожно проходимся по всему периметру нижнего хаузинга. Как смазывать нижний хаузинг у меня есть в любом видео про кастомные сборки клавиатур. А сейчас я пройдусь по всей смазочной станции и начну смазывать стемы. Но перед этим лучше установить пружины в нижние хаузинги, так как мы уже их все равно смазали, а смазанные стемы удобнее устанавливать сразу на пружины. И кстати, по backgluing. При использовании данного метода смазки пружин готовьтесь к тому, что вам придется распутывать пружины, так как они перемешаются между собой. И некоторые пружины просто так не распутать. Я уже в принципе привык, но вот такие нюансы тоже бывают. Но тем не менее мне этот метод нравится тем, что он гарантированно смазывает все пружины. Да, здесь может быть повышенный расход масла, если рассчитать неправильно дозировку, но экономится куча времени. А теперь мы переходим к смазке стемов. Берем стем-держатель для стемов, либо в руку, удобнее, конечно, держателем для стемов. Берем немного смазки на кисточку и начинаем смазывать стем по периметру. Я начинаю смазывать с боков, так как там присутствует самое большое трение. Потом уже смазываю остальные части стема. Вы можете начинать смазывать как угодно. Главное, не допустить оверлюба, излишнего количества смазки. Тогда свитч начнет хлюпать, и эта смазка оттуда просто никуда не денется, так как конструкция закрыта. После того, как стем смазан, кладете его на пружину и начинаете смазывать следующий. И так со всеми. И главное определиться для себя, как вам нужно сделать, быстро или качественно. Так как быстро и качественно здесь не получится. И в конце я начинаю смазывать топ-хаузинги. Просто легким слоем смазки смазываю те места, на которые садится стем. После этого я устанавливаю топ-хаузинг на стем, но не закрывая свитч. И так делаю с первой линии в моей смазочной станции. После того, как все топ-хаузинги установлены, просто закрываем свитч легким нажатием на топ-хаузинг и проверяем его звучание. Да, не забудьте установить световоды в эти свитчи. И так делаем со всеми. Обязательно смотрим, как стоят стемы, чтобы они были повернуты к контактам нужной стороной. И после этого я продолжаю собирать свитчи. В среднем на смазку одной станции у меня уходит час. Если мне что-то не нравится в звучании свитча, я вскрываю его заново и смотрю. Может быть, где-то надо досмазать. А может быть, это брак свитча. И даже на дорогих свитчах я ловил заводской брак, поэтому после смазки всей станции я слушаю каждый. Но не буду томить смазкой всех свитчей, а перейдем сразу к их установке. Установка свитчей довольно простая процедура. Я думаю, проще только установка кейкапов. Да и то по одной простой причине, что свитч нужно поставить ровно, чтобы не загнуть ножки. Поэтому устанавливаем все свитчи и переходим к установке кейкапов. Кейкапы профиля MDA. Полностью прозрачные, за исключением нескольких клавиш. Выглядит довольно стильно. Для печати они в принципе удобны, так как MDA профиль это производная от профиля SA с более низкими клавишами, но все еще выраженными углублениями под пальцы. При установке кейкапов руководствуйтесь только высотой клавиш, чтобы она была на каждом ряду одинаковая, и вашими вкусовыми предпочтениями. Тогда все получится отлично. А под конец мы рассмотрим тот самый загадочный Force Break мод. Что он делает, для чего он нужен и как он делается. Для Force Break мод я буду использовать стикеры от моей клавиатуры Monsgeek M5, так как в комплекте с этой базой не было стикеров для Force Break мод. Но тем не менее его можно сделать изолентой, малярным скотчем, лейкопластырем. И в этом нет никаких границ вашей фантазии. Многие знают, что делается он для того, чтобы улучшить звучание клавиатуры. Но за счет чего? Почему он называется Force Break мод? Если перевести словосочетание Force Break, то это будет принудительный разрыв. Принудительный разрыв чего? Двух половин базы. Какой базы? Естественно, металлической. А для чего нам разрывать две половины базы принудительно? Чтобы получить хорошее звучание. И ответ здесь лежит на поверхности. Главная задача Force Break мода — это предотвратить передачу вибраций с нижней половины корпуса на верхнюю половину корпуса и исключить звон корпуса, за счет чего звенит корпус, за счет чего вибрации передаются и сопровождаются звоном. Все просто. Металл подвергается механической обработке.
И так как это не промышленное оборудование, не какие-нибудь валы для электродвигателей, которые требуют точности обработки, никто не будет использовать жесткие допуски. Естественно, при использовании более слабых допусков диапазон допуска расширяется, и соответственно зазор у нас между двумя частями корпуса в месте соприкосновения увеличивается. И нам нужно это компенсировать какой-нибудь прокладочкой, чтобы вибрации не передавались с одной части корпуса на другую. Что мы сейчас и сделаем. Это называется Force Break Mode. Теперь, надеюсь, понятна физика данного мода и зачем он делается. А сейчас я вырезаю небольшие полоски из тефлоновых стикеров, чтобы наклеить их на поверхности рядом с винтами. Ведь именно эти поверхности соприкасаются друг с другом. И в конечном итоге все это выглядит вот так. И после того, как мы сделали Force Break Mode, можем окончательно собирать базу и переходить к проверке клавиатуры через приложение. Проверку я произвожу через приложение QMK. Здесь видно каждую клавишу, нажимается она или не нажимается. Если клавиша не срабатывает, то нужно искать проблему либо в плате, либо в свитче. Обычно проблема кроется в погнутых ножках свитча, когда его просто неправильно установили, либо неаккуратно. А вот куда интереснее процесс подключения этой платы к VIA, так как плата с поддержкой VIA. И у нас сразу возникает ошибка. И для того, чтобы подключиться к VIA, нам нужно скачать файл с официального сайта производителя. Это JSON файл, который является раскладкой данной клавиатуры, или по-другому дизайном. Так как всю информацию, которую вы найдете по этой ошибке, будет сводиться к одному: скачайте файл дизайна. Мы качаем данный JSON файл, в настройках активируем Show Design Tab, у нас появляется новая вкладка Design, и есть кнопочка наверху такая большая «Загрузить». Выбираем наш JSON файл, который мы только что скачали, и вот все, мы можем подключиться к VIA. Но не сразу, у нас возникает еще две ошибки, и нужно перезагрузить клавиатуру. То есть взять, вынуть кабель и вставить его обратно. И после этого уже можем полноценно пользоваться QMK VIA. Это хорошее приложение, которое позволяет вам легко поменять раскладку, добавить дополнительные слои, макросы, изменить назначение клавиш. В общем, сделал клавиатуру такой, какой вы ее хотите видеть. И давайте подведем итоги. У нас получилась красивая, стильная клавиатура на довольно дорогой базе с дорогими комплектующими. И уровень данного кастома довольно высокий. К такому кастому приходит после того, как попробовали очень много различных механических клавиатур, включая кастомные, и решили найти для себя идеальную клавиатуру. Поэтому желаю всем сделать правильный выбор. С вами был Домашний обзор. Оставайтесь слушать тайпинг. Пока.